Дорогие друзья, сейчас мы вам продемонстрируем работу квартирной СМС-сигнализации МТ-9000 на открывание двери. Справа вы видите лежит беспроводной универсальный датчик, на котором написано MasterKit. И чуть сверху от него лежит контакт беспроводной. При открывании двери эти два контакта сближаются и замыкаются. Нужно, чтобы они были параллельны друг другу. Вот в этом положении нужно устанавливать и контакт, и беспроводной датчик. Срабатывает звуковая световая сигнализация базового блока, а на телефон поступает СМС-сообщение. О том, что ваша дверь несанкционированно была открыта. Спасибо за внимание. Всего доброго.